Ну что ж, всем привет, друзья, с вами Антон, и сегодня я покажу вам, как сделать вот такой вот костер. Мило, да? Ну, для того, чтобы сделать его, понадобится всего ничего. Давайте начнем его делать. Так. Для того, чтобы начать его делать, надо нам сначала прокопать 3 блока вниз. Вот таким вот образом. Потом копаем вот эту вот дыру, ставим раздатчик, сразу берем туда ведро с лавой. Потом берем каменную оградку и ставим вот сюда. После там, где мы поставили раздатчик, ставим над раздатчиком кнопку. Удобно, что решили сделать вот таким вот образом, и у нас получится вот так. Да, вот что загорало то, что там было. Ну вот, потом берем вот эти вот вещи. Подождите, не время. Берем вот эту вещь, стойку для брони, кто не знает, как называется, и раскладываем вот таким вот образом, примерно в виде костра. Вот так вот примерно. Так вот, мы почти все сделали. Берем поршень, ставим вот таким вот образом. Теперь берем блок травы или обычную землю и активируем, и ставим второй раз. Все, ломаем вот так блок на минус, сам костер черный, видите, не очень красиво. Берем и спасиваем, вот, и нажимаем кнопку. Ну вот, костер горит, даже слегка освещает. Ну вот, этот костер сделать очень легко, как вы видите. Вот такой вот маленький декор я сделал для этого костра специально. Ну вот, я вам показал, как сделать вот такой вот маленький костерчик. Ну вот, и если здесь впервые, подписывайтесь, ставьте лайки. А с вами был Антон, и всем удачи, всем пока!